15 тысяч долларов, чтобы так себя мучить. И моментами каждую минуту, в принципе, так тяжело, что хочется просто тут остаться, никуда не идти вверх, может спуститься и больше, чтобы ноги твоей в горах не было. Просто жесть. 15 мая ровно месяц, как стартовала наша экспедиция, и вот мы сегодня с моим шерпом, кейшопом выдвигаемся во второй лагерь, потом третий и дальше четвертый и штурм вершины. По плану 14 на 15 мая будем штурмовать, если все будет хорошо. Знаю, что будет очень тяжело, на самом деле уже с одной стороны засиделся в базовом лагере тяжело. Время идет, раньше как-то было легче, а вот когда в преддверии штурма уже как-то не сидится на месте, хочется наверх. Несмотря на то, что знаю, что штурм, тем более без кислорода, будет, скорее всего, за пределами своих возможностей, что каждый шаг будет даваться с болью, все равно хочется ощутить это все, хочется себя испытать и хочется уже туда наверх работать и идти к вершине. За что мне особенно полюбилось Макалу? За то, что не нужно подниматься в 2, в 3, 4 часа ночи. Сейчас 11 дня. Я до 8 поспал, подождал, пока вышло солнце. И вот только в 11 мы выходим во второй лагерь. Вот так вот. Не то, что на Кумбу, когда в 4 утра нужно выходить. Здесь все намного мягче в этом плане. Что же по поводу настроя и предчувствия, то настрой у меня отличный. По крайней мере, тут внизу идется неплохо. И я не вижу больших причин, каких-то объективных, чтобы не подняться на вершину. Но в то же время есть переживания. Переживания, связанные именно с попыткой бескислородного восхождения – Потому что я без понятия, как ведет себя организм на 8500. Это много выше, чем 870 Манаслу. Ну а так есть вот нотка, нотка волнения. Она даже придает какой-то остроты ощущений восхождению. Поэтому может и хорошо, что она есть. <coughs> В общем, будем смотреть. Ну, думаю, по чуть-чуть, по чуть-чуть, шаг за шагом. Мы таки сходим на эту гору. Переделили продукты, которые будем брать выше второго лагеря. Вот один пакет, второй пакет. Печень трески, колбаса, какие-то шарапки, штуки. Куча всяких докусок. Два пакета маунтен. Маффины. И два пакета оставим во втором лагере. 13 мая. Поспать нормально не удалось. До 12 вообще не спал, несмотря на то, что выпил половинку Диамакса и Ибупрофен. Потом пару снов все-таки поймал проснулся в таком разбитом состоянии. Вообще не хотелось идти никуда на гору. Хотелось куда-то вниз, хотя бы в отель Катманду. Устал уже от холодов, от этих вечных просыпаний в морозе. Но, тем не менее, покушали что-то. Выпил жидкой еды перитонина. Стало чуть получше. Вот уже собрались. Будем выходить в третий лагерь. Вот. Туда куда-то. Рюкзаки нагрузили очень большие. Вот мой лежит полный. Хотя я и так старался больше дать шерпи. В шерпе еще больше. День будет длинный и тяжелый. Ветные 750 метров, но в этот раз это только середина пути. Просто нереально тяжело с рюкзаком. Он килограмм под 15. В прошлый раз у меня этот путь занял 3 часа 50 минут. Сейчас же 5 часов 10 минут. Вон там движение шерпы У меня в очках вы можете, в принципе, видеть. Так вот и идем очень тяжело. Вот эта погода была названа одной из лучших за последний месяц для восхождения на вершину. Ветер, но терпимый. Снег, туман, ничего не видно. Мы пока идем в третий лагерь. Очень надеюсь, что завтра будет солнце. 7340 и моментами каждую минуту в принципе так тяжело что хочется просто тут остаться никуда не идти вверх может спуститься и больше чтобы ноги твоей в горах не было просто жесть 15 тысяч долларов чтобы так себя мучить. Ну в чем смысл, ребята? Объясните мне. В этот конкретный момент я сам не понимаю. Третий лагерь находится на высоте 7480 на перевяле Макалула. И в 95% здесь очень ветрено. Обязательно все здесь ночуют. Для многих это штурмовой лагерь. Некоторые идут еще в четвертый. Он на всего 100 метров выше. Четвертый лагерь представляет собой всего две палаточки. 14 мая, третий лагерь, высота 7480. Друзья, вы, конечно, можете закидать меня помидорами, потому что до этого я все время рассказывал про бескислородную попытку про то, что надо пробовать. Но сегодня я принял окончательное решение идти на вершину с кислородом. Это решение мне тоже далось непросто. Я сам уже очень сильно настроился на бескислородную попытку восхождения. Но вчера был очень тяжелый день. Чуть больше 10 часов с рюкзаком в 15 килограмм и набором высоты 850 метров примерно. И вот мы вылезли на перевал Мирала. Извините, что очень тут шумно, тут постоянно дует ветер. Так вот, на Мирал, на Макалула 7400 с чем-то там. Мы вышли уже в сумерках. И здесь ветер был примерно 50-60 км в час. А на такой высоте лагерь почти на 7500-7480. Ветер 50-60 км в час в сумерках. Очень холодно и очень сильно устал. И нам нужно было ставить нашу палатку. Мы ее ставили, наверное, около часа. Просто неимоверно замерз. И каждое движение вызывало у меня какие-то вздохи, всхлыпы, как у старика какого-то. И, в общем, сильно перемерз, очень сильно устал после 10 часов. Два крайних пальца до сих пор понемевшие на каждой из рук. И исходя из моего состояния и из прогноза погоды, я, честно говоря, не вижу никакой возможности подняться на вершину без кислорода и спуститься целым, непомороженным и невредимым вниз. Поэтому я принял решение идти на вершину с кислородом. Идти мы будем с третьего лагеря, с вот этого, где мы стоим. Разница между третьим и четвертым лагерем совершенно небольшая, около 100 метров по высоте. Но в случае безкислородного восхождения это тоже играет роль. Но так как будет кислород, правда, всего два баллона вместо положенных трех, так как один мы решили оставить во втором лагере, чтобы не таскать лишнего вверх. Но я думаю, что и двух баллонов не хватит, и что все получится. Вот такие вот дела. Выходить будем уже сегодня, часов в 9 вечера примерно. Я думаю, путь вверх займет тоже около 10-12 часов в этом диапазоне. И надеюсь, что так как я иду с кислородом, у меня будет больше сил, чтобы поснимать классных видосиков по пути. Посмотрим. Перед выходом на гору было бы очень неплохо подкрепиться но на высоте на самом деле почти ничего не лезет. Я вот заварил скрамбл так, Mountain House во втором лагере смог их съесть. Может и сейчас смогу. Нарезал колбасы. Она, кстати, заходит лучше всего. Даже лучше, чем сало, которое мы оставили во втором лагере, потому что мой шерпа сказал, что сало не стоит брать выше, чтобы не гневить богов горы. Есть кедровые орехи, есть сушеная рыба, есть сушеные яблоки, есть какие-то черпские приколы, какие-то маффины, еще что-то. В общем, еды есть много, осталось хотя бы что-то в себя впихнуть. А нет, будем пить пиротонин, он заходит. Крам был так написано, а по ощущениям будто бы мочалку кушаешь. Но надо как-то в себя запихивать. С тем вечера топим воду. Мне нужно 2 литра воды. Ты шапу столько же. Кушать. Ничего, что-то не хочется. Выпьем порцию пирамина. И возьму с собой. Вот он стоит. Опа, такой. Ну что, друзья, готовы к выходу с моим шерпом? Мы вышли около 9 часов вечера. Погода была хорошая, но сразу что-то не заладилось. Во-первых, у меня сильно болело в боку. И, наверное, эта боль прошла только спустя первых два часа. Во-вторых, это темп движения кейша по моего шерпа. Я шел не быстро, он шел еще медленнее. Всегда приходилось его ждать, и участок между третьим и четвертым лагерем, который обычно занимает полтора часа времени, но ну, максимум два, у нас занял целых три часа. Я пришел раньше и ждал его в четвертом лагере на высоте примерно 7600, где-то около того. Конечно, среди ночи на такой высоте очень холодно, сам я начал подмерзать, но когда же мой шерпа пришел в тоненьких строительных перчатках с полностью замерзшими руками, пришлось приняться за его отогревание. Примерно полчаса я вот так вот стучал, там тер по-разному его руки, пока они не отогрелись, потом полегчало, а мы приняли за его кислородную маску. Она оказалась какая-то старая и барахлящая пришлось накрутить на 4 кислород, только потом он что-то начал чувствовать его подачу. В общем, мы потеряли, наверное, минут 40-50 в четвертом лагере. И уже тогда я понял, что в таком темпе шерпа до вершины точно не дойдет. Я себе прикинул, что пускай идет вверх сколько может, а бы помог мне вынести запасной баллон с кислородом. Я надеялся, что он дойдет до высоты 8000. Я поставил его вперед, он шел впереди, я шел за ним, в надежде на то, что в таком медленном темпе я особо не теряю сил. На самом деле, забегая наперед, скажу, что это была ошибка, и даже при медленном темпе на такой высоте силы очень сильно теряются. Так вот, его два раза стошнило, и где-то на высоте 7800 я уже предложил ему развернуться, смирившись с тем, что даже до 8 он не дойдет. И где-то на 7800 он уже сказал, что дальше идти не может. Мы заменили мой кислородный баллон на новый, старый оставили висеть на перилах в надежде, что я его буду использовать на спуске. И шерпа пошел вниз, я же продолжу свое восхождение. Собственно, сейчас вот перед вами этот такой трогательный момент. Друзья, настал трогательный момент, с Agora só pegou. Tá? Isso aí, isso aí. 8-100 с чем-то, темп движения 1 шаг, 3-4-5 вдохов и при этом я даже кого-то еще догоняю, идешь, ничего не видишь, а потом сядешь отдохнуть и вот посмотрите в очках какая красота, просто нереально. Последняя часть пяти вершины. Вон вершина. Высота 823. Вот она вершина. Но до нее еще хорошая создатель. А у меня как раз кислорода часа на 4. Поспрашивал у местных шерпов, нету ли у них резервного, но сказали, что нет. В общем, принял решение разворачиваться. Может попробую еще раз.

Друзья, спасибо, что досмотрели финальную пятую часть о моей экспедиции на Макалу, пятую вершину мира. Э -э хочу ответить на ваши вопросы, которые уже за это время прозвучали, и подбить небольшое резюме. Во-первых, всех интересует вопрос, не жалею ли я, что развернулся. Вы увидите, что до вершины оставалось ну, совсем немного. И кажется, будто бы 4 часа противовес 15 тысячам долларов. Больше месяца на высоте около 6 тысяч метров. И вообще кучу времени и нервов на подготовку этой экспедиции. И кажется, что такого? Дойдите 4 часа до вершины и будет тебе счастье. Но на самом деле нет. На самом деле, когда принимаешь подобные решения, нужно масштабироваться и смотреть в масштабах всей своей жизни. Ведь с одной стороны ты противоставляешь одну вершину, вот собственно Макалу, против всех вершин своей жизни или против вообще всей своей жизни. Тут конечно чаша весов уже э, перетягивает в сторону разворота и безопасного спуска, что у меня в принципе получилось хорошо чего нельзя сказать про всех участников экспедиции в 2019 году, ведь на вершине Макалу погибло 4 человека. Первый это Ричард, о нем я рассказывал в четвертой части. Перуанец, очень такой добрый, веселый, немножко с пошловатыми шутками, но очень товарищеский человек был. Второй это Дипанкар, тоже добрейший индиец, который спас частью себя, в буквальном смысле слова, ему обрезали пальцы на руках, на ногах, спас жизнь другому человеку на Тхуалагире. С ним мы знакомились в первой части, очень два таких хороших человека были, мы с ними сдружились. Очень жалко, конечно. Кроме этого, еще один индиец, участник армейской индийской экспедиции и один шерпа. Вот Такая история, иногда приходится платить очень большую, несоизмеримую большую цену за то, что ты не развернулся. Я рад, что я развернулся, и гора меня отпустила. Потому что это не одно и то же, если ты идешь на вершину без кислорода, или если он у тебя заканчивается на 8500. Вообще не одно и то же. И испытывать на себе, как это, когда кислород заканчивается, я не хотел и не хочу никогда в будущем. Что же касается самой вершины, то Макалу, пожалуй, это один из самых тяжелых в физическом плане восьмитысячников, но в то же время один из самых безопасных. А, здесь нету риска лавин, нету больших трещин. Ну, максимальная трещина вот такая. Через нее переступить не составляет никаких проблем, и то она одна там или две. С Кумбу вообще не идет ни в какое сравнение. То есть нету ни риска лавин, ни трещин, ни камнепадов, ни ледопадов, ничего такого нет, чтобы там где-то присыпало, неожиданно а, упало, прилетело. Основной риск это, конечно, высота, холод, ветер. И гора тяжелая и она изматывает очень сильно, поэтому люди на ней тоже гибнут. Но в то же время, если подойти к восхождению как-то более сознательно подготовиться и помнить, что всегда можно развернуться, что лучше тысячу раз развернуться, чем один раз не развернуться. Я считаю, что Макалу один из таких оптимальных и безопасных вариантов восхождения на 8000. Но сюда стоит отправляться уже только когда есть опыт предыдущих 8000. Это может быть Чо, Йоманасту или даже тот же Эверест. Эверест как первый 8000 тоже подходит. Вот такая вот история. После экспедиции на Макалу весной 2019 года осенью я отправился на Чоойо. Это шестая вершина мира, высота 8201. Там я тоже снимал очень много видео и они скоро будут на канале. Кроме того, хочу сказать, что решил заняться всерьез своим YouTube каналом и выкладывать новые видео примерно раз в неделю. Посмотрим, как у меня это получится. Я буду стараться. Это будет не только видео с экспедицией, но и интересные факты о горах, интервью с, с самыми крутыми альпинистами. И в общем будет круто, будет интересно. Буду благодарен вам за обратную связь, за ваши лайки, подписки на канал. Потому что это все дает мне тоже энергию и мотивацию заниматься им больше. Ну и конечно, если в горы, то с кулуар. До встречи!